Мамина копия. Яна Соломка показала подросшую дочь Киру. Яна Соломка умилила нежным фото со своей кудряшкой дочерью Кирой. В последнее время молодая мама Яна Соломка все чаще делится с поклонниками снимками со своей дочерью Кирой. Правда, показывать лицо ребенка певица пока не решается. Однако фанаты артистки рады и этому. Так, судя по снимкам, дочка Яны растет ее настоящей копией. Ведь у малышки точно такие же светлые кудрявые волосы. На новом фото звездная мама и ее дочка позируют возле озера, украшенного светящимися лампочками. В комментариях певица призналась, что старается показать ребенку все самое красивое и интересное. «Я всегда вспоминаю, как моя мама на последние деньги старалась свозить нас с братом в интересные места. Она никогда ничего не могла себе позволить. Делала все только для нас, отдавала все нам. И сейчас я понимаю, что все в моих руках. Теперь моя задача – показать маме и, конечно же, тебе, моя доченька, самые интересные места этого прекрасного мира», – написала под фото Яна Соломка.